Это похоже на LA, как у них горит. Холодный флоу в моей крови, лидокаин. Я купил ТТ, чекни мой. Могу все объяснить, ну пойдем поговорим. Давай. Чел, садись за стол, ты байбанди. Какая часть, какие у тебя статьи? Улицы, где скажут, где меня найти. Это Russian Robbery, у нас фейк ID. Новый товар, ставлю им печати. Темными ночами я катаюсь со свечами, с острыми мечами, будто англичане. До сих пор в пределе, потому что мы молчали.